В акватории Белого моря спасены 4 члена экипажа и 1 пассажир маломерного катера. 11-метровый Баренц 1100 пытался обойти район с неблагоприятными метеоусловиями. У него заканчивалось топливо. Сигнал бедствия был подан утром воскресенья. В этот момент поблизости находился атомный подводный ракетный крейсер Северного флота «Воронеж». Не прошло и часа, как он принял на борт экипаж Баренца. Было принято решение оставить спасенных моряков на борту атомной подлодки, а катер взять на буксир. Однако позже его сорвало со швартовых и унесло в море. В настоящее время экипажу Баренца ничего не угрожает. Он по-прежнему находится на борту атомной подводной лодки, следующей в направлении порта Северодвинск. Спасенных моряков передадут на борт корабля «Онега», как только позволят метеоусловия, а затем доставят на берег.